Всем привет, меня зовут Полина, добро пожаловать на мой канал. Сегодня я покажу тебе очень крутые игрушки антистресс. Все ссылки на товары ты можешь найти в описании к этому видео. Если тебе понравится мое видео, обязательно подписывайся на мой канал и нажимай на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе всех моих новых видео. Первое, что я вам сегодня покажу, это тортик антистресс. Посмотрите, какой он яркий и какая у него прикольная сверху посыпка. Это тортик сквиши. Вы знаете, что такое сквиши? Это такие мягкие игрушки из резины или какого-то космического материала. Вообще непонятно, из чего они, но они очень прикольные. И так необычно, что после нажатия они возвращают свою первоначальную форму. Как бы сильно я не сжимала, тортик в итоге вернет свою форму. Кроме тортика я заказала, как вы думаете, что это? Быстрее пишите в комментариях свои варианты. 1, 2, 3. Это вот такой яркий банан. Он выглядит как настоящий. Кстати, все сквиши имеют аромат. Вначале он кажется приятным, но если оставить сквиши на некоторое время возле себя, то этот запах надоедает. Когда я сжимаю этот банан, через маленькую дырочку выходит воздух, и вроде становится понятно, как это работает, но на самом деле нет, это просто какой-то пористый материал, который наполняется воздухом. Этот банан можно повесить как брелок, но я даже не знаю, кто это будет делать, так как он достаточно большой. Следующее, что я вам покажу, это очень крутой пранк антистресс. Да, звучит странно, но это так и есть. Это вот такая штука, и на первый взгляд кажется ничего особенного, но это только на первый взгляд. Ее невозможно взять в руки, она выскальзывает, и чем сильнее ты хочешь сжать, тем быстрее она выскальзывает. На вид эта штука очень прикольная. Какая-то голубенькая водичка, в которой плавают рыбки. Она мягкая и скользкая. Этой вещью можно напугать любого. 100% у всех, кто берет ее в руки первый раз, она выскальзывает. Эту штуку нужно брать очень аккуратно, совсем не сжимая. Следующая вещь — это стручок горошка. Он похож на тот горошек, который был в моем DIY Back to School. Если ты не смотрел это видео, обязательно посмотри, ссылка будет в описании к этому видео. Это брелок антистресс. Если надавить на стручок, появится горошек с мордочкой. Очень необычно и прикольно. Такой брелок точно можно повесить на рюкзак и использовать его как антистресс. Сегодня в мое видео попали Ангелина, Лиза и Нюта. Я передаю им большой привет. А если ты хочешь попасть в мое следующее видео, скорее ищи пасхалку и пиши в комментариях время ее появления. Посмотрите, какой у меня есть необычный антистресс. Это гриб с непонятно чем внутри. На ощупь как будто там песок, но я не уверена. Если вы хотите узнать, что там, пишите в комментариях, и я сниму видео, в котором буду разрезать необычный антистресс. Этот гриб довольно мягкий, и он чем-то похож на сквиши. Но это не сквиши, внутри какие-то мелкие гранулы. Он неплохо растягивается, но возвращает свою форму. В общем, очень необычная и интересная вещь. Вот это, по моему мнению, самая крутая вещь. Я ждала ее очень сильно. Это два тюленчика из непонятного материала. Они мягкие, хорошо растягиваются, но не рвутся. Их очень приятно мять в руках. Кстати, это не все. Посмотрите, какой у меня есть классный чехол с таким котом. Этот котик мне нравится даже больше, чем тюлени. Потому что тюлени расплюснулись во время доставки, мне кажется, продавец их плохо упаковал. А вот котик идеальный. Блин, какой крутой чехол антистресс. Так прикольно мять пузико этому коту. Следующая вещь — это булочка сквиши. Она выглядит как настоящая, сверху посыпана кунжутом, но насыпается. Она такая же мягкая и очень быстро возвращает свою форму. Это тоже, кстати, хороший пранк. Можно подложить кому-нибудь, и человек укусит сквиши. Последняя вещь на сегодня — это лизун, и еще какая-то фигня — это подарок от продавца. Такая штучка приятная на ощупь. А лизун в форме фрукта. Если вы знаете, что это за фрукт, напишите в комментариях. Блин, он, конечно, прикольный, но вообще не тянется, разрывается. Я думаю, это из-за того, что он подсох, но зато внутри переливаются блесточки. Вот все антистресс, которые мне пришли. Пиши скорее в комментариях, что понравилось тебе больше всего. Мне, например, больше всего понравился чехол с вот этим котиком. Он такой прикольный. Класс! Если тебе понравилось мое видео, обязательно ставь лайк. Если ты хочешь еще такие видео, пиши об этом в комментариях. Всем пока, очень скоро увидимся.